Ну, наконец-то мы поели мою любимую белорусскую тушенку на колке дров. Это была поездка в Краснообск, рядом с Новосибирском. Береза прошлогодняя уже начала преть. В 7 утра мы уже приступили к колке дров. Работали вообще в своем темпе, спокойно, но заказчица все равно вышла и спросила: а почему вы не отдыхаете? А мы на самом деле отдыхали, кофе попивали. Женя втащил больше, чем пол-литра. Я за ним чуть успел кофе попить. Все раскололи, получили свои гонорары и поехали в Колывань. А вы только посмотрите, послушайте, какая там красота.